Извилистой дорогой, не в попад, тропой туриста, с любопытным взглядом к поляне ясной, где осенний листопад хранит еще толстовскую усадьбу. Приехал я сентябрьскую порой пройтись по парку с липовой прохладой, могильный холм и надпись «Лев Толстой». Но нету рядом ни креста, ни храма, табличка с просьбой, зона тишины, как наставление, чтоб задумался паломник, и ощущение собственной вины. Стою, как странник, молча и бессловный, и нет молитвы рядом с тем холмом, и, кажется, уста окаменели. Невдалеке отсюда барский дом, и яблоки медовые поспели. Природа здесь устраивает пир, зовет к своим березовым аллеям. Ну а в душе идут война и мир, за вечной жизни или за мгновенья. Но в этом месте, где мятежный лев теперь лежит на том краю оврага, стоит, как встарь, его дремучий лес. Поляна ясная, но в ней так много мрака. О, игры разума всегда к себе влекут, и где ключи к тем потаенным дверцам, законы мироздания там и тут, чтобы их открыть, нужны талант и сердце. Пленение страстью всякому тюрьма, кто пренебрег своим духовным хлебом. Вот Ньютон из загадок для ума явил законы сил земли и неба. Его спросили: главный ваш закон, который вы открыли человеку? И был ответ, как ньютонский канон: я понял, что я грешник в мире этом. Законов много, ноша нелегка, есть нечто большее, чем то, что мне открыто. В том царстве искушений греха я понял, есть божественный Спаситель. Он за меня, за грешника, страдал, чтоб победить и скорби, и печали. И эту истину поведал мне Паскаль, его пари, как формула Паскаля. Попробуй жить, чтоб заповеди чтить, и будет выигрыш здесь и в мире вечном. От трених потеряешь смысл и жизнь в земном краю и в небе бесконечном. А коль не веришь в нравственный догмат, спроси у тех, кто с вечностью бодался на пьедесталах собственных наград, что пригодилось им в загробном царстве. Когда умрешь, узнаешь про пари, кто выиграл здесь и там не проиграет, освоивший ту формулу любви, божественное нынче прославляет. Есть X и Y в тайнах неземных. Нам кажется, что разум в вычислениях, но в цифрах нет ни сердца, ни любви. Тогда зачем все эти уравнения? О, бесконечность! Где твой смысл и свет? О, логика, ведущая к началу! Законов много, но открытий нет, подобных Ньютону или пари Паскаля. А жизнь не только состоит из блеска, таинственных и сказочных огней. Вот на окне простая занавеска, что видим мы, понаблюдав за ней. Кому-то интересны ее краски, орнамент из узоров, колорит. Другой взирает на структуру ткани, а с ней, что рядом, дополняет вид. А я по этим добрым занавескам волнение ветра взглядом узнаю. Окно открыто, и в нем дышит вечность, и на душе спокойно, как в раю. А что за ней, не каждому известно. Ты посмотри, как чист нетварный свет за занавесом утренней фрески. Препятствий к небу не было и нет. Вот так и люди в этом созерцанье должны за занавес грядущего взглянуть. Живет земля, сильно ее дыхание, и Бог любви нам освещает путь. Между закатом и зарей дневное солнце дел и мыслей
стою меж небом и землей. Я только штрих судьбы и жизни, пылинка в поле бытия, колосик, что тянулся к небу, и сколько в жизни жития, в зерне, мечтающем быть хлебом, немая дата, а за ней вокзал дорог, парад вагонов. А что осталось на земле от наших выдохов и стонов? И скажет смерть: тебе пора, побыл хозяином и гостем, куда причалил твой корабль, теперь ты в грядке на погосте. Ты нес корону или крест, был счастлив или жил в печали, а остается лишь тире меж цифр на камне погребальном. Дороги, горы и мосты, мечты, не знающие тлена. И в этой черточке был ты, как миг вплетенный в жизнь вселенной. А человеку надобно весло, чтоб до другого берега добраться. Мы ангелы, но лишь с одним крылом. Взлететь на небо можно, лишь обнявшись, обнять того, кто рядышком с тобой, крыло второе на себе почуять, почувствовать, что ты еще живой. Но выше этого увидеть боль чужую, внимай, душа, небесному псалму, объятие Бога — вот твоя основа. Нельзя войти на небо одному, не дав любви и радости другому.